интересно. Что еще было дальше? Что было, Алис? Да, а что потом было? Молодец, Алиса. А что еще дальше было, как интересно? Ты рассказываешь. Да, Алис? Ну, какой Алис. Он разговаривает, значит. Угу. Да, Алиса, а что еще было? Как еще ты умеешь, покажи? Покажи, какой Алисик хороший. Какой он молодец, да, Алисик? Алисик такой. Разговаривает уже, Алисик.